Наші любі телеглядачі, пошановичі легкого пару і наші друзі з вами знов телеканал 6 соток, школа банної магії і гуру банного освіту Олександр Гроський, а також банний експерт Андрій Кревський. Як би ми не описували банні програми в теорії, їхню тривалість, послідовність краще за все показати на практиці. Саме тому для вас сьогодні. Ми знаходимося в комплексі у Олександра Биченка і покажемо, як банний експерт бачить свою банну програму. Всі моменти, нюанси, тонкості, аспекти ми покажемо саме для вас. І окремо візьмемо до уваги фактор сезонності під час проведення банних процедур. Адже зазвичай баню асоціюють з чимось зимовим, але насправді ту кількість кайфу і задоволення, яку ви можете отримати під час літньої бані. Таке не можна тримати в таємниці. Можна посперечатися, яка лазня ефективніша: літня чи зимова. Все на ваш розсуд. Дивіться, а ми покажемо. Зроблю вам небольшой екскурс по моїй бані, яка закритого типа. Начнем з парковочки. Є у нас парковка, 2-3 машинки у нас поміщаються. То есть частный сектор, заехали, припарковались и после парковочки мы попадаем в раздевалочку, где у нас раздевалка полностью укомплектована банным, банными принадлежностями. Это и халатик, простыночка, тапочки, шапочки. Переоделись, сняли с себя верхнюю одежду и попадаем в гостиную комнату. У нас получилась такая большая, простора, светлая гостиная комната, где расположен э, очень удобный диван после парения, на котором мы ложимся вот, и отдыхаем. Есть каминная зона, есть чайный стол, вот, ну, все уже приготовлено, накрыто. Попили чаечек, разделись и мы попали, после того как согрелись изнутри, попадаем в мыльную зону, где у нас есть куча девайсов, Я начну с душика, есть один закрытый, открытый. Есть два айбада, есть помывочный стол, вот, есть веерочек, есть э, э, резнотравия, веничек, там солька, мед для процедур, шапочки, опахала, э, рынга, все, что надо для времяпровождения в правильной бане. Мы после того, как попили чаечек, согрелись перед заходом в парную комнату, приняли душик, сходили в санузел. И э, заходим на первый предварительный заходик. Э, Прогрел такой адаптационный. Э, ознакомляемся с порочками и ознакомимся с банькой. И мы попадаем в парилочку. Э, просторая парилочка с большим панорамным окном. Э, в нашей двери есть такое панорамное окно. Это для аргномики работы э, банщика. Э, есть э, печь. Есть у нас такая зона мокрая для воды горячей, для подачи на каменку. Ну и, соответственно, на два рабочих места полочек со вторым дыханием, с подводом воды, ну и всякими другими девайсами. Есть у нас еще одна локация под названием «Кухня» для того, чтобы не было пересечения запаха. Это все-таки гостиная комната и банная зона. У нас э, есть кухонька. Э, если э, по предзаказу э, сделать э, заказик, вот, можно приготовить повар-официант. Накрыли э, стол. Вот, там, не знаю, там уха, картошечка. Вот перешли сюда, и мы э, тут сделали такой момент. Трапезные. После того, как мы прогрелись, попили чаечек, мы выходим э, в э, наш навесик, где есть холодная и горячая купель. И делаем окунание холодно, горячая, горячая, холодная, опять горячая, холодная. И идем на э, догоночку в парную комнату. После того, как мы уже допарились, выходим на э, качельку. Она имеет момент маятника. Ложимося, укутуємося, допомільно потіємо ну і, соответственно, релаксуємо, отримуємо максимальне удовольствие за счет того, що вона має момент ну, маятника. Шановні пошановичі запашного легкого пару. Зараз ми будемо практично вам показувати всі моменти й нюанси, які насправді роблять весь сок, в тому, як відбуваються бані процедури. В одній з найкращих бань в Україні. Після того, коли гості приходять до Олександра, їх не ведуть зразу в парну на перший прогрів, а садять за стіл, на якому стоять смаколики, налитий і чайочок. Саша, навіщо? Андрюш. Город ну, Київ та більшої високий ритм життя. Так? Поэтому для того, чтобы этот ритм стабилизировать и гостя, как говорится, успокоить, необходимо все-таки посадить его за стол, дабы выпить горячего травяного чая. Во-первых, в травяном чае много успокоительных, можно сказать, трав. Да, они такие От, которые направят и настроят на правильное парение, правильное провождение в, в бане. А підкажи, будь ласка, на вулиці дерева зелені, травичка, літо, баня влитку взагалі бывает? Андрюш, это опять же, ж, наверное, все-таки стереотип: если человек парится, он парится только зимой. Но это ну, не, не так, потому что Баня приносит пользу так же само, как и летом, так же само, как и зимой. Поэтому есть ну, свои ну, кайфы летом, есть свои там, кайфы зимой. Зима это снег, это максимально холодная вода, проруб и все остальное. А летом что это? Ну, банально газонная трава, на которую ты становишься, обливаешься холодной водой, заземляешься землей, ложишься под дождем, как под снегом зимой. От, поэтому, ну, однозначно, люди, которые припарены, ну, вони паряться і зимою, у них, у них нема сезонності, і літом. Серед людей поширена думка, що лазня влітку не така корисна, не така потрібна і все, що пов'язане з нею. Це думка оманлива, тому що лазня влітку. У багатьох випадках набагато ширша, цікавіша, як у процедурах, у місцях проведення цих процедур, так і вплив лазні на наш організм. Тому що, як це не сумно, влітку ми забруднюємося більше. Найбільший орган нашого тіла, шкіра, ми пітніємо більше. і… У зв'язку з цим набагато більша кількість омертвілих клітин, які треба очистити. І ще важливо, що хвороби нікуди не діваються. Вони як улітку присутні, так і взимку. Ну, може більша кількість респіраторних захворювань ангіни, грип більше розповсюджені взимку, але влітку вони також зберігаються. Тому лазня як засіб для профілактики нашого здоров'я це невід'ємна частина. Після того, як ми сегрілі гарячим чаєм із ми нашого гостя приглашаємо в баню. Це буде так називаємо адаптаційний момент заходу прогріва ознакомление з паром, де ми как запускаємо бы, всі внутрішні процеси вот, для того, щоб паріння було максимально эффективное. То Тобто, ідеть у нас прогрів. Друзі, немає жодної можливості відмовитись від того, щоб не спробувати це безпосередньо. А погнали! После того, как мы прогрелись э, горячим чаем в гостиной комнате, приняли душик, смыли с себя э, дезодорант, мы заходим в парную комнату э, на так называемый адаптационный заход. Э, в данном случае мы э, этот заход будем делать первые минуты сидя. Почему? Потому что у нас есть очень большое количество разных трав, так как у нас лето, э, они просто открываются и ощущается гостем максимально сидя почему потому что тело находится выше к потолку соответственно когда мы пролили это все дело кипятком открылись травы и мы максимально это вдыхаем это моменты фитотерапии э ну, и соответственно делаем небольшие взмахи веничков для того чтобы опахнуть э пустить так называемую э первую Красу. по ножкам, по ручкам вот таким вот образом. Между заходами в парную комнату не обязательно заходить во внутрь помещения, можно выйти на уличку и кайфануть то, что есть в округе. Это и есть визуал терапия, то есть кайфануть на лаунж зоне. Користуйтесь уличным простором. Яскраві кольори, повітря наповнене прекрасними ароматами, м'яка трава, вода не така холодна. Після парної вийшли, глибоко вдихнули, постояли на траві, полежали на траві, скористалися звичайним шлангом з водою, підняли його вгору і розпорошили над собою воду. Чудовий стан! Також це сезонні фрукти та овочі, яких узимку нам бракує для наповнення нашого організму корисними вітамінами. Навіть після основної процедури ви можете вийти на вулицю і продовжити процедуру віничного масажу на відкритому повітрі. Це вас відновить м'яке відновлення, приємні відчуття і знову ж таки це розслаблення. Така своєрідна медитація під звуки літа, солов'їв. Шарудиня Бабок, Помахив Крыл, метеликів. Работа с паром ⁇ это важный аспект. Лучше подайте небольшими порциями воды на каменку, нежели один раз и много. После того, как мы прогрелись, мы подготовили гостя, уложили на основное парение. То есть мы его правильно разместили на нашем анатомическом матрасе, подложили под голову подголовнички, приподняли немножко ножки, чтобы тело было в одном уровне для того, чтобы кровь правильно распространялась равномерно по всему телу. Есть у нас такой очень крутой девайс, как второе дыхание. Открыли заслоночку, чтобы попадал свежий воздух с улицы. Положили туда лимончик, лед и мятку. Соответственно, это делается для того, чтобы была максимальная выносливость внутри парной комнаты. Это когда тело еще терпит, а дыхалки не хватает. Вот это второе дыхание сделано для этого. Соответственно, одели шапочку для того, чтобы не парить голову. Мозги парить в бане не надо, они и так достаточно парятся. И потихонечку нежными плавными движениями начинаем тело подготавливать к максимальному прогреву. Ножки можно вверх, Андрюшка, да? Угу. Вот очень важно пропарить ножки потому что много э, рецепторов которые благоприятно повлияют на э, время провождения э, внутри парной комнаты сделать массажик небольшой пяточком но ну, это же кайфово когда ты э, знаешь как говорится попарим ножки которые ходят по киевским дорожкам и при парочку вот такую э, очень важно опускаем Пропарить ножки перед... Запустить, так можно сказать. Это как в автомобиле э, залить топливо. Так же само и в бане прогреть ножки для того, чтобы максимально эффективно этот виничный массаж был сделан. О, припарочка шапочка у нас слетает. О. После того, как мы попарили спиночку, перевернулись, сделали похожее на животики, прогрелись, опять вернулись к спинке, вышли на улицу, сделали окунание горячее, холодное. Соответственно, сюда возвращаемся для того, чтобы человека уже догнать. И мы рассказывали потом уже ложимся на качельку укутались максимально сохранили тепло и м качаемся м на этой качельке давай очень плавно потихонечку без резких <связь> движений и окунаемся обязательно с головой и руки под воду <связь> опа и потом переходим в горяченькую купель. По всему периметру есть лавочка. Становимся и тоже плавненько опускаемся. И можно сейчас задержать себя ручками под водой, для того, чтобы голова согрелась тоже. Ой, класс! В совокупности с баней, горячая и холодная купель, это просто ну, ощущение непередаваемое. Холодное охлаждает, приводит чувства. Горячая, соответственно, догревает. Как говорится, после горячей купели и сообща с парной, тело становится максимально пропаренным. Пропаренным, как говорится, до кости. Поэтому эта процедура ну, просто на сегодняшний день ну, круче, наверное, не бывает. Андрюшка, нагрелся? Да. В холодную хочется да. Переходим в холодную И потом идем на догрев На растирочку В парную комнату Ах, нет Мы же ебаному кайф Уважаемые телезрителі, на предміті свого банного комплексу я показав вам банну програму, яку вважаю правильною. Надеюсь, що ви почеркнете для себе максимально полезное і будете використовувати це в своїх банних програмах. І в рамках цього чудового банного дня ми намагались вам розкрити баню влітку. Взагалі, вплив сезонного фактора на проведення банної процедури. Те, як сезон впливає на проведення лазневих процедур. На те, що у вас стоїть на банному столі, як можна скористатися вулицею в тих чи інших умовах? Ми будемо продовжувати знайомити вас з безмежним світом банних задоволень в усіх його проявах. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток. Мотайте на набус.